Мы имели прецедент, которого могли не иметь, но тем не менее его допустили. Лучше и не скажешь, президент прецедент, у которого были проблемы со связанной речью и логикой. Мы как минимум не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию. Он не блистал образованием, его часто подводила память. На примере э, Сербии, или вернее по признанию э, Черногории, независим, э, Косово, по признанию независимости Косово. Януковичу в конце концов просто не везло. Единственное, с чем у него проблем не возникало, это деньги. 80 миллионов. Не стоит недооценивать профессора, предупреждают эксперты. Все его выходки и проколы на самом деле служили отличным прикрытием, отвлекали внимание украинцев от его главного недостатка. Медики знают такую, такую хворобу, как булимия. это есть не, несконченное не ненажерство, независимо от того, голодный людьми, не может остановиться. Про непомерные денежные аппетиты экс-президента ходили легенды. Но он постоянно все отрицал. Поэтому о какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю. Как только Янукович бежал, весь мир убедился, что его сказочные богатства не миф, а реальность. Обитель зла, музей коррупции, как только не называли Межигорье. Еще недавно наглухо закрытое от посторонних. Это царство золота и пафоса теперь ежедневно принимает тысячи туристов. Ну, я вам, это великий секрет, ни для кого. Я побудовал один будинок, такой клубный, с Його, його будувала Хонка, фінська компанія. Але у нас всіх, членів клубу, з'явилося бажання, щоб ну, він добре виглядав і ззовні, і внутрішньо. Мав добрий вигляд. І як можна закріпити різного плана? Як украинская мовы отделка. В Межигорье хранили настолько много ценных вещей, что все забрать с собой Янукович, как не старались рабочие, не успел. Они очень сильно так спешили. Яник бежал с такой скоростью света, как сагак по прерию. Даже забыл, эту... разбили стекло здесь и навредили. После бегства хозяина в Хонке остались десятки ящиков бесценных книг и старинных икон. Мне кажется, на Януковича, это все иконы, все это Библия, кару, как говорится, без Неужели человек с такими грехами думал, что он обогородит себя иконами? От этого станет грехи его меньше. Шкуры крокодилов, скульптуры с аукционов, супердорогие автомобили и много другой роскоши. Только за вот эту люстру Янукович отдал, вдумайтесь в цифру, 80 миллионов гривен. На остальные светильники он потратил еще более 200 миллионов. А эти деньги и можно было потратить на помощь бедным. Впрочем, сотни миллионов, выброшенные на обустройство поместья, это для него мелочь. Общий размах воровства просто шокирует. Крал у государства более 100 миллиардов долларов. Эту фантастическую сумму озвучил журналистам генпрокурор Махницкий. Ну, вкрала колышня влада. 100 миллиардов долларов. Столько в общей сложности, предполагает следствие, экс-президент увел из казны. Таким образом, он стал вторым после Путина. Даже у лидеров мирового рейтинга Forbes денег меньше, чем мог украсть Янукович. Самый богатый легальный бизнесмен планеты, легендарный Билл Гейтс, заработал всего-то 76 миллиардов. В Украине... Эти деньги украла бывшая власть. Ведь на Украине действовала мафиозная структура. Практически все общественные отношения на Украине строились на коррупции. Это преступная организация во главе с президентом Виктором Януковичем. 100 миллиардов долларов – это два годовых бюджета страны. Но сколько это – два бюджета или 100 миллиардов? Давайте как бы там визу визуализируем на то, о чем мы говорим. Да? Что такое миллион долларов? Да? Миллион долларов – это всего-навсего 10 килограмм веса. Это сумка, одна сумка – 10 килограмм. Да? Вы можете ее в руках нести, да? Две сумки можете нести? Вот вам 20 килограмм, 2 миллиона долларов, все. Вот идет человек по улице, да, у него в сумке может быть миллион долларов, а может и не быть. Опытный банкир Анатолий Гулей отлично знает не только цену деньгам, но и вес, и объем денег. Ну, а миллиард – это две трехкомнатные хрущевки, забитые до потолка деньгами. Это миллиард денег. Миллиард долларов по 100 долларов купил. Такие квартиры, доверху забитые долларами, есть в Киеве. В разных уголках столицы они до сих пор под спецохраной людей Януковича. Вы же гроши складаете вот так, сверху до низу. Да. Да, да. и так складаете. И заполняете весь цей, весь квадрат. А это будет у вас миллиард, засыпанный грошима. Если миллиард – это три квартиры, то 100 миллиардов – это целый пятиэтажный дом денег. Где же искать эти бесценные хрущевки Януковича? Отряды самообороны сразу после его бегства наведались в десяток роскошных особняков ближайших соратников экс-президента. Но денег, как уверяют, не нашли. разы все. Это просто... Я даже не знаю, как сказать тут. Снаружи выглядит, конечно, попроще, а внутрь... Да, ну, наверное, попадал куда-нибудь в Лувр или в Лавр. Я Это хочу вот так мусей. вот. Я хочу одним вот так вот. Больше повезло милиции, когда с обыском она нагрянула в дом экс-министра энергетики и угольной промышленности Эдуарда Ставицкого. Почти 5 миллионов долларов, 42 килограмма золота, драгоценности, лучшие в мире часы, банковские карты и документы на недвижимость. Все это теперь вишдоки по фактам коррупции в министерстве. Они вчора вчера-вчера выехать. То -то, получается, мы за несколько часов випередили их, и они не смогли выехать. Однако дело Ставицкого не самое резонансное. Эти данные не афишируют, но мы узнали, что оперативники центрального аппарата МВД уже отыскали целую сеть секретных хранилищ в Киеве и области. Они оборудованы по всем правилам безопасности. Именно в них сберегали немалую часть общака семьи Януковича. Но куда исчезли эти деньги, когда бежал президент? Секретное уголовное дело. Как он хранил свои драгоценности? Это, это огромный какой-то шкаф. Мог ли экс-президент незаметно вывести столько денег за границу? КАМАЗами, самолетами или на яхте спасали награбленное. Сенсационные сведения. Смотрите далее. То есть это же было просто возмутительно, когда на одной афере, например, у государства кралось 2 миллиарда долларов, всего лишь на одну. А таких было много. Я как журналист последние три года, в общем-то, стала писать только о тех коррупционных схемах, где фигурировало не менее миллиарда гривен. Все остальные я уже просто не затрагивал, потому что слишком много было таких. Татьяна Черновол, скандальная журналистка и активистка Евромайдана. За разоблачение афер Януковича она едва не поплатилась жизнью. Погонять, и Татьяна чудом выжила и продолжает расследование. Она покажет, куда со всей Украины стекались ручейки Черного Нала. Некоторые говорили, что это офис Януковича, некоторые, что это офис Артема Пшонки, что там собираются взятки, что там делаются как раз вот эти вот коррупционные схемы. Ну, вот такой вот центровой офис, в принципе, для такой темной, темной деятельности. Офисное здание в центре Киева называли не иначе, как «теневая прокуратура». Главным тут якобы был нардеп Артем Пшонка, сын кума и друга Януковича, генпрокурора Пшонки, того, который прославился любовью к позолоте. А что здесь сейчас? Сейчас? Да. Офисное здание. А и кто и в этих офисных зданиях? Те же самые? Мы не имеем права разрешать. Артем Пшонка здесь появляется, как раньше. Пшонка, Артем. Как установила настоящая генпрокуратура, которая уже расследует уголовное дело, в этой липовой прокуратуре с позволения Януковича решались ключевые кадровые вопросы. Самой дорогой коррупционной сделкой по имеющейся у следствия информации оказалась покупка должности прокурора Одесской области за 7 миллионов долларов. Журнал «Фокус». Тут решали, на кого из бизнесменов наехать, и тут же принимали деньги за закрытие липовых уголовных дел. Они говорят, что было очень много что сюда люди приходились просто с наличкой. В подвалах этого засекреченного офиса обустроено хранилище, где держали наличные и золото в слитках. Предпочитали нал, нала было очень много, собирали, собирали со всего, что только можно. По словам работников офиса, денег было настолько много, что их часто просто не успевали складывать в сейфы. И пачки, даже горы купюр лежали просто на столах. Правда, когда самооборона Майдана и Черновол впервые нагрянули в этот офис, все ценное уже было эвакуировано. Деньги бы точно не искали. Я была просто уверена, что их вывезли. Куда перепрятали миллионы из этого центра обнала? И где еще собирали дань для Януковича?